Ассаламу алейкум. Доброй ночи, друзья. Вот время уже 1 час, но не спится. Очень тяжела ситуация в Ингушетии. Все, что там происходит, любому нормальному человеку это очень тяжело пережить, очень тяжело все это воспринимается. Вот слушая выступление главы республики Евкурова, его такое выражение: а где вы были тогда? Почему вы прятались тогда? Почему вас не было слышно? Честно говоря, вызывает очень такой неприятный вопрос. Как может глава задавать такого рода вопрос вообще? Где вы были? У многих есть вопрос тоже к Евкурову. А где был Евкуров в это время? Ведь он же не пришел туда один. Он пришел туда как главарь республики, как назначенец властью. Он же не был там, когда не был главой республики. Он там появился как руководитель республики. Ну извини, Юнусбек, а почему тебя не было до твоего назначения в республике? Ты разве не имел отношения к этому народу? Или у тебя душа не должна была болеть за возможные последствия в этой республике? Убийство людей, взрывы. Этот же вопрос тебе же можно задать. Но почему ты его себе не задаешь? Почему ты сегодня называешь несколько фамилий? Неважно. Не будем переходить на эти фамилии и на это как бы тратить время. За этими людьми сегодня стоят люди. Какое количество, сколько людей, неважно. Важно то, что эти люди не кучка людей. Эти люди не те имена, которые ты называешь, Евкуров. Конкретно несколько имен. Эти люди, которые вышли на эту площадь и выразили свое мнение. И у тебя постоянно выходит это слово: а где они были? Ну задай себе тот же вопрос: где ты был, Евкуров, до назначения главы? Спроси себя. Если себя ты не спросишь, завтра из тебя, из этих людей, из всех Аллах спросит. Наш Создатель спросит с каждого человека. Поэтому, когда ты народу задаешь такой вопрос, а ты задаешь народу этот вопрос: где вы были? Этот же вопрос нужно адресовать себе же. Есть много еще то, что хочется высказать, выразить. Не во мне дело, кто говорит, где говорит, когда говорит. Сегодня народ вышел, сегодня народ высказывается, а ты хочешь раздавить их, ты хочешь их унизить. Ты хочешь этот народ превратить в быдло. Евкуров, опомнись.
Евкуров, опомнись. В самые тяжелые времена, я уже беру последние несколько десяток лет, высылка, возвращение. Все эти годы ингушский народ сохранил себя, сохранил свое геройство, свое мужество, уважение к старшему. Сохранили свои адаты. Евкуров, ты не сможешь это сломать. Все, что ты сможешь, оставить себе или хорошую память, или плохую. У тебя сегодня есть шанс, еще есть. Немного осталось. Да, все понимают, что с этого митинга Москва не послушается и не уберет тебя в ближайшее время. Ну, народу не важно, когда, в какое время. Народу важно, чтобы они сказали свое слово. И они сказали его. Они высказали свое слово, и ты знаешь это слово. Возьми в себе мужество признаться в том, что ты хотел этот народ растоптать. Но у тебя ничего не получилось. Хотя бы скромно скажи, что я хотел сделать какую-то власть, чтобы сверху все шло. Но я понял, все мои труды сведены к нулю. Потому что самое тяжелое для народа — это когда их унижают. И как ты сказал, будет так, как я сказал. Не будет, Евкуров. То, что ты сказал, уже не только не будет, уже не стало. Потому что все, что ты сделал, все против тебя оборачивается. Ты хотел все красиво сделать. Все сделать так, как будто вот так вот, все гладко. Но уже мир услышал тебя. Мир видит, где что, где какая правда. Людей не остановить. Ты их не остановишь уже. Ты не остановишь людей. Да, ты можешь кого-то посадить. Ты уже посадил некоторых. Да, ты можешь кого-то запугать. Ты уже запугал. Женщин, стариков, которые боятся за своих сыновей, за своих детей. Есть люди запуганные, но не униженные. Просто люди не хотят жертв. Люди не хотят, чтобы лишнее кровопролитие было. Чтобы лишний человек, чтобы не умер. Люди готовы выждать, потерпеть. Но ты никого не унизил. Ты никого не подмял под себя, потому что не ты стоишь впереди, а впереди стоят солдаты, вооруженные до зубов, у которых автомат стреляет, живые патроны, пули. Вот кто остановил их, но не ты. Честно говоря, у меня нету даже ни 1% надежды, то, что до тебя и дойдет это. И тем более нету даже никакой надежды, что ты прислушаешься к этим словам. Но ради Аллаха, ради того, чтобы завтра хотя бы перед Аллахом сказать, что-то кто-то сделал, я хочу тебя призвать. Я хочу тебя призвать в последний момент. Очнись, опомнись. Вспомни историю с прошлого, которую рассказывают имамы. Фараон, достаточно даже история фараона, чтобы понять. Он тоже говорил, я. Слишком много интриг было при твоей власти. Ты в одно время начал хорошо, но ты закончил плохо. Ну и сейчас у тебя есть шанс уйти с честью, сказать, да, я ошибся, я был неправ. Даже сейчас у тебя есть этот шанс. Даже если я в это не верю, но я призываю тебя, призываю к мудрости, благоразумию. Народ уже доведен
до того состояния, что нету к тебе уважения. И ты это все прекрасно знаешь. А солдатами, войсками, воинской частью не только ты, никто не заслужил уважения. Они уходили с позором, и истории записывались как диктаторы. А ты на диктатора даже не тянешь, потому что тебя как дурачка за нос крутят и с Северной Осетии, из Чеченской Республики. Что Кадыров над тобой смеется, а потом говорит, что он твой брат, и ты говоришь, что он брат. Весь народ видит, какое у вас между вами братство. Когда даже за столом в кабинете Путина вы друг другу руку протянуть не протягивали. Вот ваше братство. Сегодня вас сколотило одно единственное: сохранение вот этого места, вот этих стульчиков проклятых. Да будь эти стулья ваши проклятые, и кто держится за эти стулья. Будь прокляты все, кто, зная зами, идут на эту сделку с собственной совестью, собственным народом. Будь прокляты все, кто на этом нажился и хочет нажиться. Даже если не нажившись, будь прокляты те, кто хочет даже на этом нажиться. Вы просто уже довели народ до такого состояния, что вас проклинают. Да нахрена вам такая власть нужна? Вы уже проклятые. Хоть уйдите с честью, с достоинством, имейте мужество хоть признать свое поражение. Имейте мужество в последний момент признать, потому что вы уйдете, вы все равно уйдете. Приговор уже тебе подписан однозначно. Ну с чем ты уйдешь? Уйдешь, тебя как привезли, вот поставили, так же заберут тебя, унесут тебя. То, что ты принес проблемы людям, эти проблемы останутся. Придет другой, возможно, он даже будет хуже, но уже не в нем дело. Вопрос тебе. Вопрос тебе. Кто придет, он за себя сам ответит. Вопрос тебе. Как ты пришел и как ты уходишь. Даже сегодня у тебя есть шанс хотя бы что-то оставить о себе хорошее. Воспользуйся этим шансом. Воспользуйся.